Очень крутой вариант исполнения камина, когда мы работаем цельными материалами. Обратите внимание, что вся верхняя часть это всего 2 слэба керамогранита, один всего шов, выглядит супер цельно. При этом все технические отверстия у нас расположены либо в цоколе, либо в боковой части трубы. Вся нижняя часть это гипсокартон. Здесь собран полностью готовый подиум, в который интегрированы конвекторы. Они здесь у каждого окошка. И все эти нижние элементы, они будут облицованы листовым металлом.